Привет, друзья! Правильно организованное рабочее место сильно влияет на вашу концентрацию и продуктивность. Благодаря одному порядку на своем письменном столе вы будете экономить около 1 часа в день, который раньше тратили только на поиски нужных вещей. Так что прямо сейчас подходим к своему письменному столу и вместе приступаем к самому первому и тяжелому этапу – генеральной уборке. Сейчас практически все студенты и преподаватели проводят большую часть своего времени за письменным столом, так что там могло накопиться много ненужных и мешающих работе вещей. Например, 5 кружек, 3 тарелки, 10 разбросанных по всему столу ручек, многие из которых уже не пишут, 20 фантиков. У вас могут лежать даже те вещи, которым совсем не место на рабочем столе. Например, антисептики как раз оставьте, а вот все остальное смело уносите или выбрасывайте. Вещи, которыми вы редко пользуетесь или они вовсе не нужны, но дороги вам, убирайте в ящики стола. Либо положите в обычные коробки и поставьте под стол. У меня здесь лежат старые тетради и школьные дневники. Кстати, если у вас есть домашние животные, то лучше купите специальные пластмассовые контейнеры, чтобы не случилось такого. Все провода также размещаем под столом. Удлинитель можете поставить на коробке, а зарядное устройство лучше уберите в ящик. Если вы все сделали, то смело начинайте перестановку. Вещи, которые вы используете меньше 2 раз в день, например, папки, файлы, новые тетради или книги, ставим в шкаф. Или выбираем на верхнюю полку стола. Компьютер необходимо разместить в центре рабочего места. А между вашими глазами и монитором должно быть минимум 50 см. Это примерно расстояние вытянутой руки. Рядом с компьютером должно быть достаточно пространства, чтобы ваши локти свободно лежали на столешнице. Спину и шею лучше не сгибать, поэтому для ноутбука желательно приобрести специальную подставку или подложить толстую книгу. Во время письма ваша рука не должна загораживать свет, поэтому настольную лампу располагаем справа, если вы левша, и слева, если пишете правой рукой, как я. Тетради или другие предметы, которыми вы пользуетесь часто, кладем поближе к себе. Ручки, карандаши, скрепки и так далее распределяем в органайзерах. Сюда же можно положить бумагу или небольшой блокнот для записей. Если у вас нет специальных подставок, не расстраивайтесь, а замените их обычными стаканами. В углу рабочего места или под ним разместите небольшую корзину для мусора. Это поможет вам поддерживать порядок не только сегодня, но и в будущем. Наша цель – создать себе такое рабочее пространство, которое будет нас вдохновлять. Так что немного уюта не помешает. Уместно все, что вас радует. Красивый цветок, любимая фотография или сувениры. Только не переборщите. Так делать все-таки не стоит. Ну что, самое основное мы сделали. А те предметы, которые у вас остались, расположите так, как хочется именно вам. Сядьте за свой стол, закройте глаза и подумайте, где вы подсознательно ищете ту или иную вещь. А затем просто разместите все таким образом.
Мы надеемся, что после выполнения всех пунктов вам точно понравится учиться и работать из дома. В комментариях под этим видео мы будем ждать ваши фотоотчеты. Это будет для вас дополнительной мотивацией навести порядок. Так что не стесняйтесь и делитесь своими успехами. Всем удачи!